Это Бенгер Панзер 2 Винсет на базе Леопарда. На счету этого танка мы прилично вытащили техники. И САУшки, и БТРы, и танки. Танк 41 тонна, но он весит 54. Для этого предназначен. Это Бенгер Панзер 2 винсет. На базе леопарда. На Первого леопарда. Но тут двигатель стоит трошки мощнее, чем на самом базе леопарда. Тут, если на базе леопарда там двигатель у него идет первого, если мне память не знает, 860 лошадей, а тут 940. Для того, что... Это эвакуационная машина, предназначена для эвакуации бронированной техники. Легкой, тяжелой бронированной техники. Она, в принципе, больше предназначена только для эвакуации. Не ремонтная. Ну, как бы, да, ей помочь, там, что-то где-то, какой-то двигатель вытянуть за счет кранбалки можно. А так она предназначена больше только для эвакуации техники. Подбитой, поломанной такой. Я бы не сказал, бы, что это очень старая техника. Она 2011 -го года. Как бы я не сказал бы, что это старая техника. Да, в ну, сравнению как сейчас 2024 год, то можно сказать, что это старовато Но не до, не до такой степени. Чуть было сложновато, конечно, ну, что потому что все большинство привыкли до чего. До рычагов обычно. Как, ну, чуть ну, Ребята, скажу, экипаж сам полностью ну, где-то схватил и реально где-то за недельку добрую схватили, поняли, где что как включать что и какие кнопки сжать, какой переключатель переключить, чтобы все работало четко, чтобы быстро это все среагировало. Ну, как вы видели сегодня, и мехвод быстренько все включил, и кран работать начал довольно быстро очень. Соль на электронике, кран-балка на электронике, лопата на, на электронике, потом та же сама передняя лебедка для эвакуации с какого-то бруда, там потом очень длинный там, трос, там он выдерживает 50 тонн. Трос. А если кинуть его через боеспас специальный, такой круг, сзади висят они, то он усилия дает до 100 тонн. То есть мы, если танк залез в какое-то хорошее болото, соответственно, кинул через боеспас, он без проблем его вытягивает просто. А тут лопата предназначена как больше как упор, когда вот именно пользуется передней лебедкой. Он опустил, сам себе под, подгреб на себя, сколько надо, ему упор сделал и все, тросы вытягиваются, и, соответственно, вытягиваешь другую технику. Это не обязательно, что можно там вытягивать танки, и не, и не, можно вытянуть, и там БМП, и та же самая, те же сенаторы, ну всякие разные другие бронированные машины. Та же самая, ту же, те же наши КАМАЗы, КРАЗы, можно тоже самое, также воспользоваться, помочь вытянуть. Это как бы не проблема для этого. Тем более трос выдерживает 50 тонн, для него Прям, сами понимаете, никаких усилий Ну, усилия, что там на машине даже, наверное, не почувствовал. Мы пробовали, вытягивали танка раз, блин, я не сказал бы, что он а, двигатель какое-то усилие почувствовал. Никакого, в принципе, особенного усилия нет. Может, за счет того, что оно тут электроникой все сделано, да, может, там какие-то датчики стоят, как бы для этого, чтобы оно снимало нагрузку как-то. Ну, по крайней мере, я не, почу не, не, почувствовал, не услышал от него, чтобы он там в нагрузку пошел, двигатель или еще что-то. Жесткая сапка предназначена для того, чтобы, как бы, когда эвакуируешь, где-то в поворот, в блокпост выходит, соответственно, та машина, которую эвакуирует, она идет четко за этой машиной, четко. Эта машина пошла вправо, и, соответственно, как прицеп она идет. Как прицеп на грузовой машине, на легковой машине, так же самое, как прицеп она ходит, Да, ну, конечно, понятно, что тяжелее, потому что там гусеница шутут. Но все равно он идет как... Жесткая струбка, она состоит из труб, таких специальных, сделанных в мощности прочного металла, чтобы для того, чтобы зацепить. цепляется она вот так. Если тросы крест цепляются хрест на хрест, а это как соответственно цепляется там тут сзади у него есть фаркоп специально для этого. За фаркоп зацепили и по потихонечку и текаем, как бы, говорить. едем домой. Блин. Техніка добра, гарна, працює. Нарікань ще не було. Є деякі моменти, так що щось трошки непривично, незвично, але ми це якось подолали. Трошки керування інше було, я звик спочатку до 72-ки, бо я на 72-ки проходив навчання, я ж спочатку їздив на одній машині. Ні, ці лівий-правий. Коробка полуавтомат. Тут автомат і вже штурвал. Майже на, на, на тому літаку. Ну, вона більш така технологічна вже ця машина. У сьому є свої плюси, у сьому є свої мінуси. Ну, доки що ця машина добре себе показує. У нас було два дні водних, нам пояснили, показували, розказували. Ми пощупали, потрогали, а вже в кінці другого дня і на третій день ми вже мали, мали практику вождіння. Вже. От, вже, вже почали працювати на цій техніці в плані навчання. От, якщо інструктор бачить, що ти схопив, вже, тобто зробили там, ну, наприклад, керування машиною. Якщо він бачить, що ти схопив, там, ти там, маєш на залік зробити два-три круги. Якщо не схопив, давай ще, давай ще, давай ще. Ну, я вже вмів їздити на танку, то мені прийшлося тільки трошки перевчитись. на счету этого танка мы прилично вытащили техники. И САУшки, и БТРы, и танки. Танк 41 тонна. Но он весит 54. Он для этого предназначен.